Мое небо, моя луна, мое солнце, моя весна. И такого я искала, о таком всегда мечтала. Мои слезы и мой смех, он моя сила, он лучше всех. Если его не скучаю, никого не замечаю. Мой капитан, он мой пилот, все во мне о нем поет. Он мой волшебник, он мой клад, самый вкусный шоколад. Он мой ангел, он мой сон, он нужен мне, нужен он, неземной он как вода. Буду пить его всегда, лишь о нем мечтаю я, он самый лучший для меня. Снимаем видеосъемку Алима. Вот он в желтой куртке. Самый лучший Давай, Алимчик. Давай. для меня. Мой самый Чё ты запорол? лучший. Так, в желтой куртке у нас Алим. Национальный горнолет. Пошел. Давай, сразу. Вот он идет, красавчик. Ай, молодца. Сейчас съемка закончится. У нас было человек 10. 2 моих брата и